Здравствуйте, я Балмасова Надежда. Хочу поздравить мой любимый город с юбилеем, Новомосковск. Жемчужина России. Как мне не петь и не любить тебя, заря над доном? Нет ее красивей, восходит сонме, золотом звеня, над тополями, что пропахли медом, над пашнею, рождающей хлеба. Горжусь тобой, горжусь моим народом. Мне не нужны другие города. И даже гуси прокричали «Здравствуй!». Я не могу их радость передать. Так значит, птицы верят не напрасно, доверив их гнездовье защищать. Святую мудрость из твоих истоков я принимаю сердцем и душой. Живу твоею правдою глубокой, Новомосковск, любимый и родной. Цвети, Новомосковск, сквозь годы здравствуй, жемчужиной сверкай сквозь все века. Мой город химиков, тебе желаю счастья, пусть не иссякнет радости река. Мой Тульский край, не обессудь, родимый, прими меня такой, какая есть. Я словно крик над полем журавлиный, как совесть русичей, кристальная их честь. Мой ветхий дом, притихшая деревня, завешенное думами окно, здесь бродит дух России нашей древней, как крепкое янтарное вино. Я влюблена в березовые рощи, и в стыле реки, и золотой закат. Я вижу в небе, как седой паромщик уводит к горизонту облака. Здесь звонким серебром роса на травы. Пейзаж не повторяется такой, а соловьи охапкой все октавы в сирень бросают песни земной. За что такое благодать от Бога? Стою в мольбе, смиренная овца. И почему бежит волной тревога, когда коснусь родимого крыльца? Новомосковский вальс, осень кружит в рябинах. Я приглашаю вас, я приглашаю вас в вальсе кружить любимый. Обнял за плечи нас тихий сентябрьский вечер. Новомосковский вальс, новомосковский вальс. После разлуки встреча, падает лист резной, солнце дрожит на кленах. Осень плывет с тобой, осень плывет с тобой. В вальсе кружим влюбленно, новомосковский вальс. Осень кружит в рябинах. Я приглашаю вас, я приглашаю вас в вальсе кружить с любимым.